Ще свято тіла і просто позитивний настрій. Дуже поважно навчитися відчувати музику, тіло і вміння передати потрібний настрій тим, хто вас оточує. На заняттях ви навчитиметеся розкривати в собі всі ці якості, а загальний учнівський джем в кінці кожного заняття допоможе вам навчитися легко імпровізувати і відчувати себе упевнено на будь-якій вечірці. Одним из стилей современного танца хаос И изучим его основные движения Основой этого танца является движение корпуса С чего мы и начнем изучение этого стиля Приседаем на коленочки И выталкиваем корпус волной И раз Присели, можно еще раз И раз Еще раз приседаем И раз то же самое движение мы исполняем в направлении вправо и влево. Приседаем вправо можно и раз. Присели влево и раз. Еще раз присели вправо и раз. Приседаем и влево последний раз и раз. Следующее упражнение исполняется движением стопы. Ставим ножку на носочек, пяточка, Приставить. То же самое упражнение выполняем с левой ноги. Носочек, пяточка, носок, Приставить. Исполняем упражнение с волной в продвижении. Шаг, волна. Шаг с левой ножки, волна. И с правой ноги еще раз. Шаг, волна, с левой ноги. Шаг, волна. Соединяем это упражнение с движением стопы. Носок, пятка, носок, волна. Носок, пятка, носок, волна. Еще раз повторяем это упражнение с движением корпуса и свободное движение рук. Носок, пятка, носок, волна. Носок, пятка, носок, волна. Попытаемся исполнить это упражнение в темпе. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Теперь мы с вами приступим к изучению основных движений хаоса. На счет раз правая нога уходит на назад, на два левая нога вставляется в сторону, правая нога совершает приток. То же самое выполняем. Раз, два, три. Соединяем это упражнение с двух ног. Можно и раз, два, три, четыре. Хорошо. Добавляем корпус и руки. Можно. И раз, два, три, четыре. И пять, шесть, семь, восемь. Попытаемся исполнить это упражнение в более быстром темпе. Можно и раз, два, три, четыре. 5, 6, 7, 8. Добавим к этому упражнению еще одно движение. Ставим ножки на крест, поворот. Еще раз можно. И раз, два. И еще раз. На крест ножки. И раз, два. Хорошо соединяем два движения. Можно. И раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Изучаем следующее упражнение. Представляем, становимся боком, правую ножку ставим на носочек, левая на носочек, правая ножка остается на пяточке, корпус и таз подаем назад. Исполняем упражнение. И раз, два, три. То же самое упражнение выполняем с левой ноги левой ноги пяточка, пяточка, носок. То же самое упражнение выполняем с двух ног, добавляем ручки, поднимаем наверх и в замочек. И раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Соединяем изученные нами все движения. Можно и раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз и два, три и четыре. Следующее упражнение. Выполняем соскок на левой ноге, правая нога выходит в сторону. На правую ножку перепрыгиваем, левая нога выносится назад. То же самое упражнение с левой ноги. Соскок на правой ноге, левая нога выходит в сторону. И раз, два, три. Делаем то же самое упражнение с двух ножек. И раз, и два, три, и четыре, пять, и шесть, семь, и восемь. К этому упражнению добавляем корпус и руки. Можно и раз, и два, три, и четыре, пять, и шесть, семь, и восемь. Выполним это упражнение в более быстром темпе. Можно и раз и два, три и четыре, пять и шесть, семь и восемь. Соединяем комбинацию. Можно и с правой ножки раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз и два, три и четыре, пять и шесть, семь и восемь. Хорошо, следующее упражнение выглядит таким образом. Становимся боком и выполняем выпад на правую ножку вперед. И раз, и два. Можно. И раз, и два. Это же упражнение выполняем с левой ноги. И раз, и два. То же самое упражнение выполняем с чередованием правой и левой ноги. Раз, и два. Три, и четыре. Выполним это упражнение в более ускоренном темпе. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Добавляем это упражнение в комбинацию. Можно и раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз и два, три, и четыре, пять и шесть, семь, и восемь, раз и два, три, и четыре. Следующее упражнение мы изучаем. Правая ножка делает... Маленький подскок. Левая выходит на воздух и исполняет шаг правой и левой ногой. Можно и с правой ножки. И раз, и два. То же самое упражнение выполняем с другой ноги. И раз, и два. Соединяем упражнение с двух ног. И раз, и два, и три, и четыре. Добавляем руки и корпус в это упражнение. Можно и раз, и два, три, и четыре. Соединяем это упражнение к комбинации. Можно и раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз и два, три и четыре, пять и шесть, семь и восемь. Раз и два, три и четыре, пять, шесть, семь, восемь. Следующее упражнение изучаем. Правая ножка идет на кость левой, левая остается в колене и возвращается в исходное положение. То же самое делаем с левой ноги. И раз, два. Выполняем это упражнение с руками и корпусом. Можно и раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Хорошо. Присоединяем это упражнение в комбинацию. Можно и раз.

Правая ножка уходит за себя. Раз, два, три. Еще раз. Носок. Пятка. Носок. Правая нога за себя. Раз, два, три. Хорошо. Добавляем корпусы, руки. Раз, два, три. Раз, два, три. Повторяем комбинацию с начала до конца. Можно. И раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз и два три и четыре, пять и шесть, семь и восемь, раз, два, 3, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два, три, четыре, пять и шесть, семь и восемь. Выполним эту комбинацию в более ускоренном темпе и постараемся ее делать с манерой. Можно и раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз и два, 3 и четыре.